Всем привет, друзья! Сейчас мы на объекте в Жигалях. Здесь проходит у нас также, как и всегда, покрасочные работы. Объект очень интересный. Здесь у нас 5 цветов. И через буквально пару дней будет полный обзор. А сейчас немного подразню вас. Вот так вот. Первая комната. Пойдемте во вторую. Вот здесь вот вторая комната. Ну и остатки через пару дней будет полный обзор.